человек. У каждого здесь шансы одинаковые. Когда ты закрываешь перед сном глаза, обмакиваясь в темноту бездонную, ее ты ощущаешь только шкурой осознания. В ее бездонности пугающей паря. Эй, человек, здесь сила царствует, в любой момент способна поглотить тебя. Конечно, если ты с себя сдерешь чулком все лишнее со шкуры осознания, алертно соскользнув в неведомое. Эй, человек, иначе будешь только плавать на поверхности, удерживаемый рассудком. Ловить тяжелый только храп, ты постоянно под присмотром только снов своих тяжелых. Ты даже практикуешь сны осознанные, совсем не ведая, что продолжаешь плавать только на поверхности. Глаза ты тоже закрываешь перед сном. Сечешь. Какая разница неимоверная за веками сияет, когда ложишься спать и говоришь известному спокойной ночи, и опускаешь их как занавесь, вмиг погружаясь за занавес закрытых глаз, скользя пришпоренный безмолвием. Ты больше никогда не спишь, охваченный охотничьим азартом. Перед тобой сейчас секрет великий промелькнул, а ты и ухом не повел. Ты постоянно в беспробудном сне, хотя сейчас находишься с открытыми глазами. На храп срываясь постоянно.